there were green fields kissed by the sun. Once there were valleys where rivers used to run. Нормально, бутылка воды вообще, нормально. Нормально. Ух, ёпта, опять началось, да что, где эти кии Ниссаны, где они, скорее. Чтоб меня покрасило сегодня, что реально? Голос говорит, вот так вот. Бля, да что ж за Рено опять проезжает или что? О, Citroёn тоже летит. Тут да. Вот они. Да чтоб меня покрасило сегодня. Это лишение прав. Вот я сейчас еду 80 км в час, 79. Не, да это мне просто в носу какая-то сопля застряла и нос раздражает. И травма. У меня уже есть одна травма на всю жизнь. Зачем еще одна? Не надо. Но водила фуры взгляд не очень. Он обосрался. Ему страшно. Ух, ёпта. Да что ж мне сегодня реально, ё-моё. Блин, я давно так не чихал до хрена. Реально давно. Боже, нахаре, боже. Дача, извини, пожалуйста, я тебя догнал. Как у тебя дела? Ты не против? Я может, обгоню, ты как, я с уважением, я без брутальности, можно, нет? Как ты считаешь? Или ты свой 1.4, может, нажмешь на педальку и поедешь на своем говне собачьем? Извиняюсь. Так как, мы договоримся или? Или? Ну? Как, ну? Ну договоримся. Давай. Ускоряйся. Ну, давай. Ты можешь. Осили-то. Двухмощный 1.4. Давай. Души. Нажимай. Вот я и обогнать ее не могу. Как бы я-то еду 90. Это не то, что я еду быстрее или медленнее. Я обогнать я не могу, потому что еду 90, как и вот это животное впереди. Я не понимаю, зачем выезжать на автостраду, на легковую ехать 90. Хоть убейте меня, я этого искренне никогда не пойму. Ладно, еще 90. Топляк экономит. Вот это ничего не ест вообще. Эта машина ездит на пару. Крепче держи руль. Крепче, с уважением держи. Держу с уважением тоже. Все, осторожно. Давай. О, там бабулька есть, нормально. Все, уважение, честь имею. Боже. Да ну нет, сегодня меня реально аллергия достанет. Так, вот куда ты лезешь, смог? Вот тебе вот в твоем ряду не едет, а ты... О, сейчас раз налево поедет. Вот только я прям сейчас бы догнал, да и пизды тебе дал бы, понимаешь? Ты извиняешь, нормально папа отдыхал. Вот что оно не едет в твоем ряду? Вот что ты там вот что ему не сидит? Все, алло. На своем кактусе ебучем. Опять порвало папу. 800 сил. Ух, хорошо, как должна ехать. О, зараза. Не знаю, брат. О, видишь, все вернулось, все на месте. Я бы предпочел лучше X5M уже когда. Пока не успел замкнуть рот. Все, приехали. Мальчики и девочки. Все, ребят, будем прощаться.
Всем большое спасибо. Составили мне компанию 4,5 часа, было весело, было круто. Даже почти 5 часов. Что, увидимся, наверное, во вторник уже. Во вторник, когда приеду с рейса. Наверное, во вторник замутим тренировочку. Общую тренировочку. Покатаемся, как говорится, потренируемся, пообщаемся, поугараем, когда попинаем. Вот это все истории, короче. Все, всех обнял, приподнял, ребят, всех рад был видеть. Спасибо большое за поддержку, за лайки, вы лучшие. Да и хорошо. Хорошего вам недели, хорошего вам воскресенья, отдыхайте, убирайте силы и в понедельник на работу не забывайте. А кто в отпуске, того хорошего отпуска. Все, ребят, давайте. Пока-пока. Пока-пока.